ровненько встали. Хаким, ко мне повернись. Урок «Мир природы и человека». Мы с вами начинаем работать. Садитесь. Поднимите, пожалуйста, правую руку. Правая на левой. Будем заниматься. Мы будем разговаривать и будем проговаривать. Все правильно и внятно, что было всем понятно. Молодцы, хорошо. Итак, о чем мы с вами говорили на прошлом уроке? Пожалуйста. Мы на прошлом уроке говорили об овощах. Об овощах. Хорошо, правильно. Мы говорили об овощах и описывали их. Сегодня мы с вами будем говорить об одном очень хорошо известном вам фрукте. О каком вы догадаетесь сами. Попозже сами скажете, назовете этот фрукт. И еще мы с вами продолжим учиться формулировать тему и задачу урока. Будьте внимательны. Для того, чтобы все это сделать, мы будем с вами работать по плану. Мы будем работать устно, проведем физминутку и поработаем в тетрадях. Для того, чтобы у нас все получилось, нам нужно с вами думать, внимательно слушать и внимательно смотреть. Вот это не забывайте. У нас это постоянно, ведь на протяжении всего урока должно быть. А сейчас мы проведем с вами артикуляционную гимнастику. Приготовились? Лопаточка. Хорошо. Чашечка. Горка. Так. Трубочка. Качели. Молодцы. Вкусное варенье. Часы. Лошадка скачет. Остановили лошадку. Молодцы. А сейчас мы с вами поиграем. Игра называется «Отгадай и назови». На доске картинки, вот эти. Нужно будет открыть любую из этих картинок и правильно, внятно назвать то, что там нарисовано. Ваня? Любую картинку, какая нравится. Открывай. Так. Что это? Это репка. Репка. Молодец, садись. Хорошо. Витя. Капуста. Морковь. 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 Хорошо. Женя. Ну-ка, смотри. Так, правильно? Нет, конечно. Ну-ка, давай найди, как правильно. Молодец. Так, бери указку. Так, немножко отойди в стороночку. Вот с той ручкой. Так, что это? Это как? Вспоминай. Тихо, тихо, тихо. Вспоминай. Кто поможет? Помогите нам. Помоги, Еленочка. Тыква. И еще. Лук. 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 Молодец. Хорошо. Иди, Евелина. Яблоко. Это яблоко. Еще раз. Яблоко. Яблоко. Хорошо. Молодец. Вика. указку.
Какой ручкой? Вот этой вот так. Что это? Помидоры и огурец. Давайте все вместе скажем. Помидоры и огурец. Садись, молодец, Вика. Очень хорошо сказала. Ребята, скажите, а к какой группе относятся эти предметы? К какой группе, Снежана? Это овощи, да? Это овощи. А где растут овощи? Витя? В огороде конкретно где? На грядке. Овощи растут в огороде на грядке. Давайте все вместе скажем. Овощи растут в огороде на грядке. Скажите, а зачем нужно употреблять в пищу много овощей? Правильно, руки? Правильно. Даша? Чтобы здоровым быть. Конечно. Для того, чтобы быть здоровым, нужно употреблять много овощей в пищу. В них очень много витаминов и полезных веществ. Хорошо. Скажите, а что здесь лишнее? Что здесь лишнее? Яблоко, конечно. Как вы думаете, а о чем мы сегодня будем говорить на уроке? О фруктах и о яблоке. О яблоке. Ты уже сказала, что яблоко – это фрукт. И говорить правильно мы будем сегодня о фруктах и конкретно о яблоке. На прошлом уроке мы с вами описывали огурец. Как вы думаете, а сегодня мы чем будем заниматься на уроке? Даша? Ну, думай. Как вы думаете? Ну, конечно, сегодня основная задача нашего урока будет описывать яблоко. Молодцы, вы очень хорошо поработали. А сейчас мы с вами поработаем по картинке. Внимание на экран. Рассмотрите картинку. Мы с вами сейчас будем составлять рассказ. Рассмотрите все внимательно. Скажите, куда пришли ребята? Витя? Мальчики и девочки пришли в сад. Давай начнем с тобой. Ребята Пришли в сад. в сад. Повтори, Ириночка. Молодцы, очень хорошо. Скажите, а что растет на деревьях? Яблоко. Тихо. Снежанка. Яблоки, груши. Полным ответом. На деревьях. На деревьях растут фрукты. Какие? Яблоки, груши. Достаточно. Садись. На деревьях растут яблоки и груши. Все вместе. На деревьях растут яблоки и груши. Что собирают мальчики и девочки? Даша? Мальчики и девочки собирают яблоки. Хорошо сказала. Все вместе. Мальчики и девочки собирают яблоки. Да, ребята, это фруктовый сад. Этот сад посадили много лет назад. Заботливые руки человека постоянно ухаживают за деревьями, окучивают их, поливают, подкармливают. И поэтому деревья благодарят человека за их труд богатым урожаем плодов. Осенью люди собирают полные корзины спелых плодов. А какие фрукты знаете вы? Так, Хаким, Женя и Вика, откройте карточки. Какие фрукты знаете вы? Снежана? Снежана? Яблоко. Яблоко. Груша. Груша. Витя? Так, ну давайте попросим. Каким? Ну-ка, это что? Вставай. Какой это фрукт? Какой? Это персик.
Персик. Хорошо. Женя. Это груша. Достаточно. Вика. Это? Банан. Это банан. Молодцы. Много фруктов вы назвали. Хорошо, молодцы. Мы устали не на шутку. Нужно сделать физминутку. Мы сейчас с вами отправимся в сад. Я попрошу вас, чтобы вы правильно проговаривали каждое слово. Будьте внимательны. Были мы сегодня в молодом саду. Урожай хороший в нынешнем году. Яблоки, груши, Чистый мед. угостить. Молодцы. Молодцы, хорошо проговаривали. Потянулись на цыпочках, вдохнули. Выдохнули. Еще разочек вдохнули. Выдохнули. Еще разок вдохнули. Выдохнули. Тихонько садитесь. Что это такие? Яблоко. Яблоки! Яблоки! Садись! Ребята, скажите, а сколько яблок на тарелке? Все. Так, Вика. Яблоко. Давай посчитаем. Давай посчитаем. Считай. 2, 1, 2. 1, Молодец! Сколько яблок на тарелке, Снежана? 3 яблока. 3 яблока. Мы сейчас с вами будем описывать эти яблоки. Давайте все вместе еще посчитаем, точно ли 3. 1, 2, 3. Точно, 3 яблочка. Описывать мы будем с вами яблоки по плану. Этот план вам знаком, потому что мы на прошлом уроке описывали огурчик. Поэтому используем форма, цвет, на ощупь какой, размер, запах и вкус. Вот по этой схеме мы с вами будем сейчас работать. Начнет Витя работать. Ну-ка, выбирай, какое тебе яблочко нравится. Так. Она круглая. Нет, подожди. Яблоко круглое, Красная. красное. На ощупь. Ну, положи указочку потом. Какое оно на ощупь? Такое же, как огурчик или нет? Какое? Оно гладкая. гладкое И и твердое, наверное, да? И твердое. Так, размер. Сравнивай, вот яблочки у нас, 3 яблока. большой. У тебя большое яблочко? Маленькая. Показывай, какое. Вот это, самое маленькое у тебя яблочко. На запах. Понюхай, понюхай. Ароматное, на вкус. Сладкая. Сладкое, хорошо. Молодец, садись. Так, дальше описывать будет Женя. Женя, красивое яблоко какое выбрал. Так, форма какая? Форма круглая. Круглая, показывай. Круглая. Цвет. Цвет. Следующая карточка. Какое? Какое яблочко у тебя в руке? Вот такое. Это какой цвет? Это зеленый. Нет, не зеленый. Красный. Это какой-то цвет. Какой? Желтый. Желтый. Желтое яблочко. Так, на ощупь. Ну-ка, ручками потрогай. Вот так хорошенько, хорошенько попади. Какое яблоко? Она гладкая Гладкое. и твердая.
Твердое, скажи, твердое. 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 Хорошо. Размер какой? Большое, конечно. Вот это ты выбрал. Понюхай по запаху какое. На запах какое? Ароматное. И на вкус сладкое. Молодец. Садись. Так, хорошо. Так, каким? Нет, возьми правильно указочку. Вот так. Вот. Так. Размер какое? Яблоко. Какое? Круглое. Еще раз. Яблоко. Круглое. Круглое. Так, по цвету. Яблоко. Какое? Какой этот цвет? Показываешь правильно? Какой цвет? Зеленое. Правильно. На ощупь. Ну-ка потрогай яблочко какое. Наверное, как пупырышечки на огурчике, нет? Нет, ты на ощупь нам скажи, какое оно. Какое на ощупь? Какое? Гладкое? Гладкое. А еще твердое или мягкое оно? Мягкое? Ну-ка посмотри хорошенько. Где же оно мягкое? Твердое, да? Твердое. Размер какой? Вот смотри, сравни. У Жени было яблочко маленькое, у Жени было яблочко большое, а у Вити самое маленькое. А твое какое? Среди них это большое, это маленькое, значит это какое? Среднее. Среднее. Покажи, где средний кружочек. Средний, где кружочек. Вот сюда покажи. Понюхай на запах, какое яблочко. Понюхай. Ароматное? Ароматное яблочко. А на вкус? Сладкое. Еще раз. Сладкое скажи. Сладкое. Ой, молодец. Ой, какой Хаким молодец. Сложил все яблочки на место. Молодцы, ребята. Вы хорошо очень описывали яблоки. А сейчас мы с вами поработаем в тетрадочках. Откройте тетради. Посмотрите, что я вам там нарисовала. Эвелина? Яблоко, конечно. У вас в тетради нарисовано яблоко. И ваша задача раскрасить его аккуратно. Приступили к работе. Приступили к работе. Да, правильно. Молодец. А можно? Нет, нет, раскрашивай. Вот же ты начала раскрашивать, раскрашивай. Ребята, про посадку не забываем. Головку повыше. Аккуратно закрашивайте. Красивое, чтобы яблочко получилось. Каким яблочко хочешь красить? Ну, как красиво. Ровненько мы с тобой закрашиваем, да? Ровненько закрашиваем. Сама искать. Так, красиво.
Смиряна. Молодец. Молодец. Очень хорошо. Расскажи. Аккуратно раскрашиваем, аккуратно. Некрасиво. Ну-ка, давай докрашивай, чтобы красиво было. Красивое яблочко. Вика, еще подкрась немножко. Я докрашивай. Чтобы красиво-красиво было. Молодец. Не надо показывать. Вот здесь подойди. Чтобы ровненькие края были. Заканчиваем, ребята. Заканчиваем. Карандашики все в коробочку сложили. Тетрадочку закрыли. Правильно, красиво стелим. Так, Вику ждем. Хакима ждем. Вика, достаточно. Карандаш клади в коробку. Все, закрывай тетрадочку. Молодец. Потом поговорим. Хакима ждем. Хорошо. Итак, а сейчас мы с вами вернемся к учебной задаче урока. О чем мы с вами говорили на уроке? Витя. Мы говорили на уроке о яблоке. О яблоке. Хорошо. Мы описывали яблоко. Давайте мы сейчас еще раз повторим основные признаки яблока. Яблоко по форме какое? Круглое. Все вместе. Круглое. Яблоко круглое. Все вместе. Яблоко круглое. По цвету. Красное, желтое, зеленое. Итак, яблоко может быть красное, желтое или зеленое. Все вместе. Яблоко может быть красное, желтое и зеленое. Какое яблоко на ощупь? На ощупь. Даша. Твердо гладкое. Твердое и гладкое. Яблоко твердое и гладкое. Правильно все проговариваем. Яблоко твердое и гладкое.
Хорошо. По размеру какое яблоко может быть? Какое, Витя? Большое, Среднее и маленькое. По размеру яблоко может быть большое, среднее и маленькое. Все вместе. По размеру яблоко может быть большое, среднее и маленькое. По запаху какое яблоко, Снежана? ароматное. Ароматное. Яблоко ароматное. Все вместе. Яблоко ароматное. На вкус какое яблоко, Снежана? Ой, Даша. Сладкое. Яблоко сладкое. Все вместе. Яблоко сладкое. Хорошо. Скажите, пожалуйста, а где растет яблоко? Даша. На дереве. Яблоко растет на Дерево. дереве. А как называется дерево, на котором растет яблоко, Снежана? Яблоня. Яблоня, конечно. А где растет яблоня? В огороде. В огороде. В саду. В саду, конечно. Яблоня растет в саду. А зачем нужно употреблять в пищу много фруктов? Эвелина, как ты думаешь? Зачем? Зачем, Ваня? Снежана, конечно, правильно сказала. Витамины. Конечно. Женя вот подсказал, чтобы большим стать, здоровым, сильным, потому что в яблоках, во фруктах очень много витаминов и полезных веществ. Сильным будем, конечно, правильно. Скажите, ребята, а что нужно сделать перед тем, как начать кушать фрукты? Надо руки помыть. Вставай. Надо руки помыть. Руки помыть, а еще что нужно сделать? Потом, когда еду, надо помыть руки. Какую еду? Помоги. Тщательно надо помыть руки. Фрукты нужно тщательно помыть. И тщательно, конечно же, помыть руки. Хорошо, молодцы, вы очень хорошо работаете. А сейчас послушайте. Загадку я загадаю. Будьте внимательны. Каким? Послушайте. В садочке есть плод. Он сладок, как мед, румян, как калач, но не круглый, как мяч. Вытянут он под самой ножкой, вытянут немножко. Этот фрукт на вкус хорош и на лампочку похож. Что это такое? Это груша, конечно. Ребята, вот на следующем уроке мы с вами будем говорить как раз о груше. А сейчас немножко поиграем. Послушайте игру. Игра называется «Назови ласково». Например, банан, бананчик, яблоко, сядь, яблоко. Как будет ласково? Яблочко, конечно. Апельсин. Апельсинчик. Еще раз. Хорошо, молодец. Лимон. Лимончик. Хорошо. Банан. Бананчик. Груша. Грушечка, например. Виноград. Виноградинка, скажи. Виноградинка, молодец. Очень хорошо. Итак, ребята, какая вам сегодня на уроке понравилась работа больше всего? Яблочко. Так, Снежана. Мне понравилось разукрашивать яблоко. Хорошо. Тебе, Даша, что А мне понравилось? понравилось описывать яблочко. Описывать яблочко. Витя, тебе что понравилось? Мне понравилось играть. Играть. Тебе что понравилось? Яблоко. Что яблоко? Весь урок яблоку был посвящен. Что понравилось? Есть.
Ване что понравилось? А Ване физминутка, наверное, понравилась, да? Конечно, Ване понравилась физминутка. Хорошо, ребята, много пословиц, поговорок, загадок посвящено яблоку. Послушайте. Круглая, румяная, я расту на ветке, любят меня взрослые и маленькие детки. Давай, ну это все знают, что это такое, каким? Что это такое? Банан. Да. Яблоко. Яблоко. Давайте мы его поучим эту загадку. Круглая, румяная, я расту на ветке. Четко проговаривать будем каждое слово, не торопитесь. Итак, круглая. Круглая, румяная, я расту на ветке. Любят меня взрослые и маленькие детки. Любят меня взрослые и маленькие детки. Еще раз. Круглая, румяная. Круглая, румяная, я расту на ветке. Любят меня взрослые и маленькие детки. Снежана, попробуй рассказать. Круглая. Круглая. Круглая, румяная. Я расту. Я расту на ветке. Любят меня взрослые и маленькие. Молодец. Очень хорошо. Молодец. Очень хорошо запомнила загадку. Теперь ты на перемену пойдешь и обязательно кому-нибудь из других классов спросишь, загадаешь загадку, и ребята попробуют ее отгадать. Чтобы здоровым быть и сильным, надо овощи и фрукты все любить. Все без исключения. В этом нет сомнения. В каждом польза есть и вкус. И решить я не берусь, что из них вкуснее, что из них нужнее. Ешьте больше фруктов и овощей. Будете вы здоровей. Давайте мы поднимем руки те, кто весь урок хорошо думал. Молодцы. Поднимите руки те, кто весь урок хорошо слушал. Вижу. Поднимите руки те, кто весь урок хорошо смотрел. Молодцы. Ребята, очень хорошо. Я согласна с вашей оценкой. Хочу еще сказать, что очень хорошо на уроке работали Даша, Снежана хорошо работала, Витя хорошо работал. Молодцы. И нужно еще подумать правильно, как себя вести Хакиму и Жене. И у вас все получится. Все будет хорошо. Ребята, вы сегодня очень хорошо работали на уроке и узнали много полезного и интересного. Урок окончен. Урок окончен, я сказала. Садитесь.